Главный цех компании «Талькорус». Здесь знают все секреты производства современных и безопасных каминов. Чтобы камин прослужил долго и радовал своих хозяев, мастера «Талькоруса» используют в производстве талькомагнезит. Экологически чистый и прочный, он способен выдержать до 1600 градусов по Цельсию. Не хуже и другие минералы – пироксенит, серпентинит и лапия-сильвер. Все они обладают очень хорошими свойствами и применяются в каминах по достоинству, так как высокая теплоемкость. Это первое. Второе – это низкая теплопроводность. Чем ниже теплопроводность, тем, естественно, дольше будет отдавать камень тепло в помещение. Поэтому все эти минералы, они обладают этими теплотическими свойствами, которые идеально подходят для применения в отопительных приборах, каминах, печах. С минералами определились, выбираем надежный талькомагнезит. А дальше опытные дизайнеры помогут подобрать стиль камина – модерн, классика или эксклюзив. Зависит от интерьера. Для большого дома с высокими потолками подойдет вот такой внушительный камин. Весит он почти 2 тонны и способен отдавать тепло целые сутки. Он выполнен из 2 минералов, то есть это талькомагнезит, вот эти стенки, да. В обработке фактурной антик. Антик – это алмазная щеточная обработка. Она позволяет делать текстуру, похожую как текстура дерева. То есть она очень приятная на ощупь. И второй камень – это пироксенит. Он тоже в такой же обработке. А этот камин «Малютка» весит 450 килограммов и больше всего подойдет для небольших дачных домов. Топить его нужно 2-3 часа, и потом целых 12 часов он будет отдавать свое тепло помещению. Особо важный момент – правильный дымоход, ведь безопасность превыше всего. Дымоход из кирпича, например, он имеет большой вес и требует фундамента основательного. Кирпич обладает пористостью, и за счет пористости быстрее накапливается сажа, то есть требуется чаще чистить дымоход. Металлические дымоходы более распространены, но нужно учитывать, чтобы толщина стенок дымохода металлического была не менее 1 миллиметра. В своем загородном доме наш земляк Сергей Зайцев установил большой камин, чтобы его тепла хватало на весь двухэтажный дом. Великолепно. Нареканий нет. 4-й год живу, наслаждаюсь. Я обычно топлю там в 6-7 часов вечера. И до следующего на сутки хватает тепло. Никто не жалуется. Для растопки Сергей использует обычную бумагу и дрова из сухостойной сосны. А как правильно настроить камин перед растопкой? При растопке мы открываем тягу. Прямоток позволяет нам прогреть дымоход. И за счет этого нагревается дымоход и стабилизируется давление и температура горения. Далее, когда прогрелся дымоход, мы закрываем тягу, и дымовые газы, они проходят уже по длинному пути, расходятся на 2 дымохода правый-левый, опускаются в нижнюю часть заднюю камина и поднимаются вдоль задней стенки. Далее через патрубок уже попадает сам дымоход. Это большой плюс, потому что температура дымовых газов на выходе, при том, что в топке 800 градусов, на дымоходе всего лишь 200. То есть это высокая пожаробезопасность, в первую очередь, что является неоспоримым преимуществом. А еще Сергей – заядлый банщик, и все друзья, которые приезжают попариться в его баню, буквально завидуют установленной печи с управляемой конвекцией. Она позволяет создать в парной идеальный баланс температуры и влажности. С такой функцией не понадобится разгонять тепло веником или полотенцем. Если мы набираем температуру нужную и нужно нам остановить нагрев, мы заглушки закрываем. Есть 2 заглушки. Красиво. И если нам, например, мы проветрили помещение, недостаточной температуры, мы их открываем, и порядка 5-10 градусов мы можем опять же набрать температуру плюсом в парной. То есть это система управляемой конвекцией. При создании современной технологичной банной печи «Онега» изготовители тщательно изучили печные традиции наших предков. Работа печи – это подово горения, то есть это как русская печь традиционная, то есть колосника здесь нет. КПД очень высокий, вся зола, все угли практически сгорают.
Два режима работы есть. Вот этой ручкой, и они регулируются. Вот этот режим для розжига, для того, чтобы прямоточно прогреть дымоход. Затем, когда прогрелся дымоход, мы убираем, и по длинным дымооборотам, как в русской печи, уже камни прогреваются до таких высоких температур уже в самой каменке. При правильном обращении радовать своих хозяев банные печи и камины будут долгие годы. А что может быть лучше холодным вечером устроиться поудобнее у огня и погрузиться в зимнее волшебство?